полной независимости Республики Таджикистан. Поэтому мы сердечно поздравляем наш братский народ Таджикистана. Я также хотел бы использовать эту возможность для того, чтобы поблагодарить президента Рахмона за его мудрое руководство организации ШОС во время и председательства Таджикистана. Ваше превосходительство. 20-я годовщина ШОС является важным перекрестком для того, чтобы задуматься о пройденном пути. С того момента, в июле 2001 года, Шанхайская организация сотрудничества прошла долгий путь. Руководимая шанхайским духом, ШОС постоянно росла в своем размере и в своей значимости. Сегодня 44% населения планеты, 25% территорий и 20% ВВП всего мира находится на территории ШОС. Пандемия COVID-19 повлияла на весь мир в очень негативном плане. Она заставила страдать многих людей. Более 4,6 миллиона людей погибли. 223 миллиона человек заразились этой болезнью. Мы в Пакистане, уважаемые господа, пандемия повлияла на все страны. И цена, которую мы заплатили, ее невозможно подсчитать, ее невозможно возместить. В то время как системы здравоохранения были перегружены, экономики во всем мире столкнулись с огромными трудностями и рецессией. Бедные люди пострадали везде, начиная от юга, который с бедного юга, заканчивая богатым севером. Мы в Пакистане приняли стратегию локдаунов с постоянным фокусом на том, чтобы сохранить жизни, сохранить хозяйство и стимулировать экономику. Наша программа социальной защиты ИХСАС, которая означает сочувствие, помогла миллионам семей выжить. Я также запустил глобальную инициативу по списанию долгов для того, чтобы помочь, для того, чтобы создать финансовое пространство для развивающихся стран, для того, чтобы они смогли уменьшить влияние воздействия пандемии и достичь устойчивого развития. То, что была изобретена вакцина, это чудо науки. Мы надеемся и верим в то, что наука будет идти вперед и будет, конечно, будут изобретены еще новые вакцины. Вакцина должна быть доступна всем на равной основе. Это должно быть глобальным общественным благом. Ваше превосходительство. Изменение климата – это другая угроза, с которой столкнулась наша планета. Уменьшение воздействия изменения климата является приоритетом во многих странах и в повестке дня в глобальном плане. Вклад Пакистана не так уж и велик. Но мы являемся одной из 10 наиболее уязвимых стран. Мы предприняли ряд инициатив для того, чтобы уменьшить воздействие изменения климата, включая проект по 10 миллиардам деревьев.
Наши инициативы также включают, наша инициатива, которая называется «Чистый и зеленый Пакистан», также направлена на то, чтобы сохранить природу и существующие экосистемы. Мы продолжаем работать с международным сообществом для того, чтобы выполнять соглашение, Парижские соглашения и мобилизовать международные финансы на решение этих проблем. Ваше превосходительство. После известных событий, 20-летия известных событий 9/11, атак 9/11, мы знаем, что международное сообщество, мы понимаем, что международное сообщество до сих пор сталкивается с угрозой терроризма. Иногда религия ассоциируется с терроризмом, и это очень неправильно со стороны ультраправых, популистских и других групп, которые во всем мире, которые пропагандируют эти идеи. В некоторых случаях терроризм используется против людей, которые живут на спорных территориях. В течение десятилетий Пакистан страдает от терроризма, который был спланирован, поддержан, финансирован и управляем со стороны стран, которые находятся за пределами границ Пакистана. Кроме активных зон конфликта, наша страна потеряла миллионы жертв для того, чтобы достичь мира Пакистана. Мы потеряли 80 тысяч и потеряли 150 миллиардов долларов для того, чтобы достичь этого мира. Да, мы верим в то, что мы верим в выполнение резолюции Совбеза ООН по мирному урегулированию спорных территорий как необходимое условие для мира и необходимое условие для того, чтобы укрепить дружбу и сотрудничество. Односторонние незаконные меры по изменению статуса сторон спорных территорий идут в нарушение резолюции Совбеза ООН и противоречат этой цели. Ваше превосходительство. Конечно, это Афганистан находится в центре нашего внимания. Внезапные изменения режима, приход талибана к власти и полный вывод иностранных вооруженных сил сформировали новую реальность в Афганистане. Все это случилось без кровопролития, без гражданской войны, без массового исхода населения и беженцев должно быть замечено. И надеемся, что мы думаем, что сейчас в центре интереса международного сообщества должно быть обеспечить то, чтобы конфликт не возобновился в Афганистане и ситуация с безопасностью была стабилизирована. Мы должны помнить, что Афганистан, прежнее правительство Афганистана, прежнее правительство Афганистана, оно жило на 75% за счет международной помощи, иностранной помощи. И сейчас наступило время стоять рядом
народом Афганистана твердо и недвусмысленно. Мы приветствуем усилия Генерального секретаря ООН и учреждений ООН в том, что они направили и мобилизуют международную помощь по гуманитарной помощи этой стране, по незамедлительной гуманитарной помощи. Мы также надеемся на позитивное вовлечение международного сообщества в Афганистан, что очень жизненно важно. Это редкая возможность наконец закончить 40-летнюю войну в Афганистане. И этот момент мы не должны упускать. Это было бы не очень мудро допускать критические взгляды, критические точки зрения для того, чтобы негативно рассматривать то, что происходит, и распространять негативно пропаганду. Это только навредит Афганистану и афганскому народу. Со своей стороны талибан должны выполнить все свои обещания для того, чтобы создать инклюзивную политическую структуру. Должны обеспечить права человека для всех афганцев, для всех жителей Афганистана и обеспечить то, что Афганистан никогда не стал бы снова убежищем для террористов. Таким же образом Афганистан не должен стать источником оружия и наркотиков или большего числа беженцев. Мы продолжим поддерживать стабильный, суверенный и процветающий Афганистан. И как история Афганистана предполагает, Афганистан должен быть суверенной страной, не контролируемой ни с какой стороны, никакой другой страной. Мы надеемся, что стабильный мир и в Афганистане поможет нам реализовать наше видение взаимосвязанного, процветающего и экономически процветающего региона. В Пакистане мы сместили наш фокус от геополитики к геоэкономике. Наша новая экономическая парадигма безопасности имеет три главных столпа. Это мир, развитие партнерства и взаимосвязанность. Геостратегическое расположение Пакистана как естественного моста между Центральной Азией и Южной Азией нашло свое проявление через платформу ШОС. Пакистан предлагает кратчайший путь к морю с многим своим партнерам в Центральной Азии. Я бы хотел отметить инициативу президента Узбекистана, который принял у себя международную конференцию по взаимосвязанности Центральной Азии и Южной Азии в Ташкенте в прошлом июле. Нет никаких сомнений в том, что все железнодорожных, автодорожных, морских и воздушных путей по региону ШОС будет знаменовать собой новую эру возрожденной торговли, энергии и взаимосвязанность людей. Ваше превосходительство, мы хотели бы предложить несколько путей, которые мы продумали. Первое, мы хотим недвусмысленно выразить свою поддержку многосторонности, эффективной многосторонности и целям Хартии ООН
включая равенство, суверенность государств, уважение территориальной целостности, не агрессию, не использование силы и так дальше. Второе, мы должны усилить наши коллективные усилия по уменьшению негативного экономического воздействия пандемии COVID-19. Номер 3, мы должны разработать наш координированный подход к стабилизации ситуации в Афганистане, включая вовлечение для того, чтобы устранить наши общие озабоченности и сохранить наши общие интересы. Шаги для того, чтобы обеспечить гуманитарную помощь и обеспечить экономическую стабильность. Для того, чтобы Афганистан стал надежным партнером по миру и процветанию. Четвертое. Мы должны развивать повестку дня региона и глобальную повестку дня, включая... И Пакистан хотел бы сказать, что он будет принимать конференцию по теме транспортная взаимосвязанность в целях регионального процветания в 2022 году. И пятое, мы должны усилить роль нашей молодежи. В 2022 году мы будем принимать конференцию по молодежи. Ваше превосходительство. Перед тем, как я закончу, я хотел бы использовать эту возможность для того, чтобы поблагодарить, поприветствовать и поздравить моего брата, президента Раиси, с тем, что Иран начал процесс по принятию Ирана как партнера ШОС по диалогу. Я также хочу поприветствовать наших братьев из Саудовской Аравии, Египта и Катара. Я также хочу поблагодарить генерального секретаря Норова и поприветствовать нового генерального секретаря Жан Мин в качестве генерального секретаря. И в конце я хочу поблагодарить и поздравить своего брата, президента Шавката Мирзиёева, с тем, что Узбекистан принимает на себя председательство в ШОС в 2021-2022 годах. Спасибо. Благодарю вас, господин премьер-министр. Слово... YouTube पर Googly TV देखने के लिए youtube.com की सर्च बार में Googly TV टाइप करें। Googly TV के पेज पर सुर्ख रंग के सब्सक्रिप्शन वाले बटन पर क्लिक करना ना भूलिए। YouTube पर अपलोड होने वाली वीडियो से बाखबर रहने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिए। आपको हर नई आने वाली वीडियो के बारे में नोटिफिकेशन मौसूल हो जाएगा।